Виктор Жильцов, старший по дому, рассказал, что месяц назад во дворе у них была кража. Об этом они сообщили на телефон соседского присмотра. Полицейские своевременно приехали и задержали вора по горячим следам. С появлением вот этой программы соседского присмотра тут чувствуется прогресс. Я чувствую. И вот эти вот неадекватные личности, которые обычно появлялись, наверное, знают об этом, стали опасаться этого. А реагируют они моментально? Всего с начала года на телефоны доверия этой программы обратилось более 120 североказахстанцев, с их помощью выявлено более 40 правонарушений, раскрыто два преступления. Программа соседский присмотр работает с с августа 2011 года. В день примерно поступает сообщение, вызовов где-то 8-9 в среднем. Работаем анонимно. Главная суть программы ⁇ Соседский присмотр ⁇⁇ укрепить взаимодействие населения и полиции. Напомним, телефон доверия 612002 работает круглосуточно. Екатерина Белоусова при содействии пресс-службы Областного департамента внутренних дел.